Проксилан, он очищает перистальтику кишечника от засаливаемости. Когда мы принимаем пищу и соляная кислота сжигает перистальтику кишечника, желудка, там появляются микроорганизмы. Появляются островки, где, которые не переваривают эту пищу. И часто человеку просто необходимо сделать так, чтобы эта пища переваривалась. Мы съедаем бидон еды, при этом удерживаем себе наполовину эти фекалии, при этом эти фекалии вызывают у нас вздутие, при этом мы еще и не насыщаемся этой едой. Когда человек принимает прокшалан, у него счищается засаленность перистатики кишечника, улучшается работа э, за счет микроциркуляции, которая появляется в тонком толстом, а также в желудке, а также э, в печени. Появляется микроциркуляция в этих органах. Увеличивается отток желчи, увеличивается формирование желудочно-кишечных соков. И после этого у человека происходит извлечение, а также э, восстановление перистатики кишечника. Согласно традиции, человек становится жадным. Когда человек не уверен в завтрашнем дне, из него фекалии не выходят. Он их удерживает про запас. Это вызывает его вздутие, вызывает вздутие кишечника, вызывает накопление фекальных масс в нашем теле. Это вызывает в дальнейшем заболевания поджелудочной железы, заболевания печени, заболевания в виде отравления коры головного мозга вот этими фекальными массами, которые находятся все время в человеческом теле. Зачем же их держать, если их можно при помощи прокшалана убрать из нашего тела? Не зря существует русская пословица, которая говорит, человек-то он хороший, просто в нем много какашек. Так вот, убрать из себя эти какашки возможно при помощи препарата, который называется прокшалан. Очень рекомендую этот препарат принимать.